Откройте вашу Библию, пожалуйста, вторая книга в Коринфянам. 2 Коринфянам, 5 глава. Хорошо, я прочту 9 стих и 13 стих. 9 стих говорит: «И потому ревностно стараемся ревностно, возвораясь ли, выходя ли, быть ему угодно». Апостолы, это апостол Павел писал это местописание. И он говорит: мы стараемся, мы прикладываем все усилия, чтобы угодить Богу, чтобы быть Богу угодно. И он говорит: ради этого мы готовы делать все, что угодно. 13 стих теперь. Если мы выходим из себя, то для Бога. Если же скромными, то для вас. 14 стих говорит: ибо любовь Христова объемлет нас, рассуждающий так: если один умер за всех, то все умерли. Вот это слово «объемлет», я хочу сказать, что в оригинале, греческом оригинале, Библия, Новый Завет была написана на греческом, а Ветхий Завет на еврейском, Новый Завет на греческом. Это слово «объемлет» – это не точный перевод на русский. Вот точный перевод, и, наверное, в современный перевод так будет написано, это объясняется так, что любовь Христова принуждает нас. И он говорит: мы выходя ли из себя, или пребывая в себе, мы все это делаем, мы стараемся делать все, чтобы Богу угодить. И он говорит, вы знаете историю апостола Павла, он был фарисеем. Фарисеи в то время это сами как дворяне. Вы помните историю дворянства у нас здесь, да? Дворяне это самые уважаемые люди, но в обществе. И он был из высшего эшелона общества. И он имел все. Он был доктором наук. Не просто наук, он был доктором юридических наук. И в то время юридические науки это было как законодательная палата. Он составил как бы парламентарием в наше время. То есть он был очень уважаемым человеком. Он был очень грамотным человеком. Однако, после того, как он познал Христа, Павел сделал самостоятельное решение. После того, как Иисус явился ему. Вы помните, как Павел покаялся? Это было радикальное покаяние. Потому что он был религиозным человеком, иудеем. Он был фарисеем, который... Вы знаете, Иисус очень сильно проповедовал против фарисеев. Потому что они стали религиозными. Они Бога уже не знали. Но зато они держали буквы закона только. Форма, обычаи, традиции. И гнали искренне верующих, включая Иисуса. Это они убили Иисуса. И после смерти Иисуса Павел продолжал гнать такую церковь, как нашу. То есть искренние последователи Христа. Он закрывал церкви, убивал людей. Когда даже убивали Стефана, это он по его приказу. Это он собирал его вещи и так далее. И это было очень дерзким человеком. Это был таким человеком очень жестоким. И вы знаете, каким образом Бог его спас? Деяния апостолов, вы знаете эту историю, 9 глава, да? Он шел на пути до Дамаска, чтобы опять же закрывать там церкви. Именно такие. Они называли их сектой. Так что если нас называют сектами сегодня, я в хорошей компании с Иисусом, с апостолами. И их называли сектами. И он ехал туда специально, чтобы убивать этих проповедников и закрывать церковь. Нам так повезло с вами сегодня. Нас никто не убивает, только пишут плохо, но только говорят плохо. Ну, это вообще честь. Это честь от Бога. Потому что в его случае он убивал людей, а потом же Иисус явился ему на пути. Однажды, вы знаете эту историю, Иисус лично явился. Братья и сестры, о чем это нам говорит? Один факт, важный факт. Иисус не мертв. Если он явился и говорит: кого ты гонишь, что ты не можешь идти против рожна, потому что это истина, твоя сила не хватит переломить эту истину. Кого ты гонишь? Ты гонишь меня, создателя неба и земли. Ты гонишь меня, тот, кто умер за тебя. Ты убиваешь моих служителей, которые
твою все, чтобы тебе жизнь спасать. И тут же Иисус не прикоснулся к нему, ангелы не прикоснулись к нему, он упал на лицо своем и стал слепым. 3 дня он не мог видеть, пока он не пошел к тем же, кого он хотел убить, чтобы молились за него, тогда его глаза открылись. И он стал таким ревностным служителем. И теперь Иисус сказал ему: теперь ты будешь оставлять свою профессию, и ты будешь проповедовать Евангелие таким же образом, ты будешь моим служителем, как те, кого ты гнал. И так как ты гнал других, теперь тебя буду гнать. Это не все должны оставить свои профессии. И что сделал Павел? Он оставил все и пошел проповедовать Иисуса. Но это не значит, что мы все должны, кто врач должен оставить свою профессию, кто доктор должен оставить свою больницу. Есть некоторым, кому Бог конкретно так говорит, чтобы именно они стали проповедниками, как я. Я тоже оставил свой диплом, потому что Бог мне это говорил. Это было мое призвание. У каждого есть свое призвание. Каждый там, где он призван, должен служить Богу и явить его силу. Так? И Павел, когда он начал проповедовать Евангелие, он говорил: я посчитал все за ссор. Это Филиппийцам 3 глава, 8 по 13 стихи. Он говорит: я все считаю за ссор, все, что я достиг в мире. Я понял, после того, как я достиг всего, что я вообще ничего не знаю. Я понял, что жизнь, оказывается, не во всех этих регалах моих. Жизнь, оказывается, в этом Иисусе, которого я гнал, которого я не знал. Он говорил: горе мне, что я несчастнее всех людей, что я не понял самое главное. Я ревностно воевал против того, кто пришел меня спасать и умереть за меня. Но теперь он говорит: я начну служить Господу не только с той же усердием, как я в миру служил мирским вещам и дьяволу. И себе. Я теперь начну служить Господу еще с большим усердием Богу служить, чем тогда. И что он тут говорит? Он говорит: вы знаете мою жизнь. Он говорит, и его жизнь такая была сложная. И Павел, его гнали с одного города на другой. Его выбросили из какого этажа? 3-го этажа. С 3-го этажа. И люди думали, что он уже умер. Но он встал, поднялся и пошел дальше проповедовать Евангелие. Что дает людям такую ревность? Что ему дает силу делать такие вещи? Однажды его поймали, били, его раздели на дацу, площади, и его били, на общественном месте, публично, ногою. 39 ударов. И его опустили, и запретили больше не проповедовать. И он все равно оделся и начал проповедовать Иисуса. И он говорит: алло, друзья, у меня нету другого выбора, у меня уже нету другой жизни. Моя жизнь не имеет смысла, потому что я убедился на собственном опыте. Точно как мы с вами сегодня убедились на собственном опыте, что без Христа нет жизни. Он говорит: он явился мне, я его знаю лично, он умер за меня. И людям он говорит: слушайте, все, что я достиг, я считаю это за ссор, ерунда. Теперь моя жизнь посвящена тому, чтобы рассказать по всей земле, со всем странам мира, что есть тот Бог, Иисус Христос, который однажды отдал свою собственную жизнь за них и умер за них, пролил свою кровь за них, чтобы они не попали в ад. Его любовь понудила его идти на крест, умереть за людей, чтобы мы могли иметь жизнь. И Павел говорит: это то, что я выяснил для себя. Мои глаза теперь больше не закрыты. Мои глаза теперь уже открыты. Я уже понял самое главное, что жизнь дана всем нам однажды жить раз. Для того, чтобы мы могли в этой жизни, которая нам только раз дана, принять решение, где мы проведем вечность. В раю или в аду. Алло, ты не просто живешь, как в сказке.
в твоей жизни сегодня ты принимаешь решение, где ты проведешь вечность. Что ты сделаешь с Иисусом, это определяет все, что будет с тобой и где ты проведешь вечность. Жизнь – это еще ничего. Сколько лет мы живем? 70, 90 лет. Это ерунда в сравнении с вечностью. Жизнь – это всего лишь как обстановка трамвайная или автобусная в длинное путешествие, которое называется вечностью. Жизнь – это вечность. Настоящая жизнь – это вечность. А жизнь, которую мы имеем здесь, в короткое время 70, это всего лишь остановка маленькая. А сама жизнь вся впереди, вечность. Где эту жизнь проведем? Вот жизнь – это шанс, это остановка в жизни, это шанс нам выбрать жизнь вечную. Или вечное осуждение в озеро огненное. И поэтому Павел говорит, вы знаете мою историю. Вы знаете, как я выхожу из себя, как я истрачиваю себя. Вы знаете, как я трачу свои силы и энергии. Вы знаете мою историю, как я оставил свои дипломы, как я оставил высшее общество, как я стал проповедником, как меня убивали, как меня сажали в тюрьму, как меня в цепях посадили. Ради Христа. Вы думаете, что я дурак? Вы думаете, что я фанат? Он говорит и пишет другим верующим, как такие, как мы с вами, Коринфянам. Еще 13 стих, он объясняет причина, что понуждает его быть таким преданным Богу. И говорит, 14 стих, ибо любовь Христова обязывает меня. Любовь Христа принуждает меня. Любовь Христа, она требует от меня, чтобы я выходил себя, чтобы я тратился, чтобы я сделал все, что я мог. Почему любовь Христа? Этот человек понял, что он, как и мы с вами, я был потерянным. Я тоже самое. Мы были потерянными с вами. Мы шли в ад. Мы были на нашем пути в уничтожение, вечное мучение в аду. Мы не знали Бога. Мы думали, что жизнь просто так, как и все. И дай Бог, слава Богу, Бог не позволил нам погибнуть на том пути обыкновенной жизни, в том пути грешном. Потому что если кто-то умрет без Христа, он идет, он уже потерял шанс, адвоката там не будет. И Павел это понял и говорит, я знаю, что Бог сделал для меня. И его любовь, Христова любовь. Что такое любовь Христа? Бог в лице Иисуса, Иисус Христос, так возлюбил каждого из нас, что Он не просто пошел на крест ради мира. Нет, никогда Боже так не думал, что Иисус Христос пошел на крест ради мира. Это ложь. Иисус Христос пошел на крест ради тебя. Потому что Он тебя видел тогда, когда ты еще не родился. И Он увидел твою жизнь тогда и говорил, что я не позволю, чтобы этот пошел в ад. Я не позволю, чтобы этот погиб. Потому что за последствия, за грех, это смерть. И за каждый грех должно быть наказание. И мы все, конечно, загрешили. Нету святого, нету ни одного. Мы все грешники были. И тут, поймите, Иисус говорит, если вас судить за ваши грехи, никто бы не вышел, не был оправдан. Вы все были бы поголовно, просто мертвецами. Но не надо, чтобы ты взял ответственность за твой грех. Два человека, можно сюда ко мне? Быстренько, два. Иисус пришел и говорит, я пойду за тебя. Ты виновный, ты знаешь это. Ты был грешником. Кем ты был, прежде чем пришел? Карманником. Вот, ты был вором. Да. И Бог тебя освободил? Да. Когда ты последний раз воровал? Не помню. Ты пришел к Богу, Бог тебя изменил. То есть Он полностью изменил. Теперь куришь? Нет. Не пьешь? Нет. Колешься? Нет. Воруешь? Нет. Почему Бог сделает нас все такие? Мы были ужасными людьми. Но этот же грех Он делал против людей и против Бога, который создал людей. Иисус говорит, слушай, вот это крест. Ты будешь крестом.
Ты должен быть там вести. Это мне так, это тебе так, и это Павел так. И Павел это осознал, что я должен нести наказание за мой грех на кресте вместе с вами. И крест это еще ерунда, сравненная с вечным мучением в аду, которое должно было быть нам с вами на вечное. Не на 100 лет, не на 50, не на 150, не на миллион лет, не на 2 миллиона лет, но на вечность в озеро огненное. И Иисус говорит, но если я, будучи праведным, Иисус приходит и говорит, слушай, у нас будет сделка. Я, будучи праведным, умру, я пойду нести твой грех на себе. Я прощу тебе, моя праведность перейдет к тебе. А твои грехи я заплачу за наказание его на кресте. Пускай я лучше умру. Иисус, его любовь к каждому из нас позволила ему умереть на месте нас. Его любовь заставила его терпеть унижение креста. Представьте себе, он жил на небе, потому что это исторический факт. Не надо даже за исторический факт говорить за Иисуса. То есть, иди в его гроб в Иерусалим, ты увидишь, что оно пустое, он на небе. Его останки не остались, он сын Божий. И он пришел, и потому что он возлюбил нас. Это то, что Павел говорит, что его любовь заставляет меня. Если я вспоминаю, что он сделал для меня, как он пошел на крест ради меня, как его гвоздили, и он терпел это, потому что он меня любит. Как же мне жить иначе? Как только жить, прославляя его. Но как, представьте мне, как же мне удерживаться от него? Как же мне удерживать что-нибудь от него? Неужели я что-то имею, что я не получил от него? Ибо та жизнь, которую мы с вами сейчас имеем, это уже не наша жизнь. Мы были виновными. Мы уже должны были убитыми, уничтожены за свой грех. Бог нас уже должен был послать смерть за наши с вами грех. Но Бог дал нам жизнь вместо смерти. И сам пошел, взял нашу смерть на себя. И дал нам взамен его собственную жизнь. И силу жить свято, справедливо, так как он сам жил. Вот почему мы приходим сюда. И мы бросаем навсегда, нам не тяготит, мы не жалуемся, нам тяжело жить без этих всех вещей. Почему? Потому что Бог дает нам силу, Он очистил, Он простил, омыл нас своей кровью. Но это не только, Он дал нам Его собственную жизнь взамен на нашу. Вот что произошло на кресте. И поэтому жизнь, которую я теперь живу, это то, что Павел говорит. Это уже не моя жизнь. Я понял, кто дал мне жизнь. Вот эта жизнь теперь я буду использовать, чтобы славить того Христа, который умер за меня, вместе которого я теперь живу. Слушай, а у тебя нету жизни своей уже. У тебя уже нету жизни. У вас уже нету жизни своей. Бог теперь дает нам жизнь как аренда. Мы имеем жизнь как аренду всего лишь. И сейчас этой жизнью мы должны прославить Творца, который подарил эту жизнь нам. Вот почему Павел говорит, мне все равно, если меня убьют. Мне все равно, если меня распянут. Мне все равно, если меня посадят в тюрьму. Пускай сядут один раз, я выйду опять. Я теперь уже не могу вместе себя иную жизнь. Я не хочу жить иную жизнь. Я имею эту жизнь только благодаря Ему. И я буду жить так, чтобы Он был прославлен. Я буду жить так, чтобы мне не было стыдно за то, как я жил, когда я его увижу лицо к лицу. Я буду жить благодаря тому, так, потому что Он меня освободил от моего смущения, от моего оскорбления. Посмотрите, что Иисус сделал. Его любовь принуждает нас. Любовь, представь тебе, осознаешь ли ты величие этой любви? Осознаешь ли ты, насколько широ этой любви к тебе? Давайте посмотрим, мне 34 года. Иисусу тоже 33 было. И за нас с вами Он решил не жить свою полноценную жизнь.
On пожертв жизнь самой дорогой. Он умер, раздали его жизнь, самостоятельно пошел. Не евреи его убили, он сам отдал себе. Он говорит, что моя жизнь никто не может отбирать от меня, если я сам. Он говорит, я сам положил свою жизнь, чтобы искупить многие. Он так настолько меня любил. Я был забитым в Африке, мальчиком, в каком-то селе. Никто меня не знал. Иисус меня знал. Когда никто не думал обо мне, я не думал о никому. Он меня нашел, он очистил меня от моих грехов. Он вошел в мое сердце, сделал меня проповедником. Это только Иисус. Ты тоже. Иисус, молодой человек, благодаря любви, он не только пожертвовал жизнь, прежде чем его убили, его раздели до ноготы, полностью Иисуса раздели. Да, поставили крест ему на шею, который весил 50 килограмм. Ему надо было ходить 9 километров крестом на шее. О, Иисус терпел это ради меня. Вот почему я не могу ничего удерживаться от него теперь. Он пошел за меня на этот Голгофский крест Виа Долороса. Он ради меня, он видел меня, и поэтому он говорит, я не могу сдаться. Я не смогу даться, я затащу этот крест до конца. И он вынес его до конца. Что ты сегодня готов делать для него? Настолько он тебя любил, насколько ты его любишь сегодня. Представьте себе, 33 года молодому человеку. Он даже с женщиной никогда не переспал. Ни одна женщина не видела его наготу. Но его тут раздевают на всю страну. И провели его по всей улице Иерусалима. Представьте себе, что это вы. Посмотрите на тебя сейчас. Что вас сейчас раздели до ноготы. Не то, что сюда вы ведут на сцену. Еще по всему городу. Вот то, что за тебя сделал Иисус. Он потерпел это. Претерпел это. Он не удерживался. Он не сдался. Он не сказал... Это слишком много, не смогу. Чтобы мы с вами могли получить искупление, спасение, освобождение и вечную жизнь. Любовь его позволила ему это делать. Вот эта любовь и меня вынуждает сегодня. Вот и эта любовь меня, когда я думаю, я христиан, я думаю, я не имею права лишнее чистое спать, пока люди мучаются в этом мире, которые не знают, что Иисус уже сделал для них. Пока люди гибнут каждый день, они не знают, что есть альтернатива, что есть жизнь вечная, что есть Христос, кого они могут принять и иметь радость, и иметь счастье. Я не имею права отдохнуть. Я должен идти лишние километры. Я должен работать лишние часы, чтобы донести до всех его любовь. Потому что он за них уже умер. Он уже претерпел за них. Они это должны принять. Они это должны иметь. Его любовь принуждает нас. Это тоже Павел говорит. Его любовь принуждает меня. Это благодаря любви ко мне. Он претерпел это издевательство над собой. Чтобы его раздели перед всеми. Чтобы его провели по всей улице города. Это его любовь ко мне. Ради меня. Чтобы меня спасти. Все. Мне ничего не жалко ради Бога. Мне ничего не жалко ради Него. Мне ничего не жалко ради Него. Вот почему Павел претерпел тюрьму. Вот почему Павел претерпевал биением. Ему все равно. Даже Павел. Потому что он понял, что Иисус, молодой человек, он мог жениться. Он говорит, не надо мне. Он жертвовал своей личной жизни. Право жениться. Иметь, заводить семью. Ради того, чтобы сегодня я мог иметь семью. Он потерпел стыд на кресте, чтобы я сегодня мог жить достойно. Алло! Что ты понимаешь о той Божьей любви к тебе. И что ты для Него сегодня делаешь.
Насколько ты готов дать тоже все ради Него, отдать себе ради Него, служить Ему. Почему мы работаем сегодня? Почему мы зарабатываем деньги? Не потому что нам нужны. А мы хотим зарабатывать деньги, заниматься бизнесом, покорить какие-то вершины, чтобы это деньги, эти средства, эти ресурсы мы могли направить на то, чтобы показать всему миру, что есть жизнь иная, что есть жизнь вечная, что есть достоинство, которое приходит от Христа, и что есть жизнь вечная, которую можно наследовать после этой жизни. Любовь Христа ко мне принуждает меня не успокоиться. Его любовь принуждает меня не спать лишний часы. Его любовь принуждает меня терпеть оскорбление, когда я делаю что-то ради имени Его. Его любовь принуждает меня проповедовать, поститься, молиться, не сдаваться, любить людей, не обижаться на людей. Я вспоминаю Его любви. Его любовь принуждает меня. Что есть сила твоего сердца? Что есть сила притяжения у твоей жизни? Какой сила твоей мотивации? Что тебя мотивирует? Что тебя толкает? Что тебя пробуждает? Что тебя вдохновляет? Какая твоя сила вдохновения? Воля, сила воли, эмоции, решение. Все это гаснет рано или поздно. Павел это знает, что все эти силы воли, все эти решения, решительности, что это все ерунда. Потом сгорит, человек сгорает всегда. Но единственная сила, которая может дать нам силу любить нелюбимых, любить и обнимать бомжей. Единственная сила, которая может нам позволить любить и молиться за наших врагов и никого ненавидеть. Единственная сила, которая может дать нам силу и вдохновение идти дальше, жертвовать не только свое время, энергии, деньги, ресурсы, материальные ценности ради Христа. Это только Его любовь, когда я вспоминаю, что Он ради меня претерпел. Что такое то, что я сейчас терплю, сравнено с тем, что Он претерпел? Ерунда все, что я терплю сейчас. И это наоборот наслаждение. Что такое ваше мужчина, сравнено с мужчиной Иисуса? Его любовь позволила Ему покинуть небо. Он оставил небо. Там, где улицы даже сделано золото. Там, где все прекрасно. Здесь самое лучшее место здесь, на небе. Это как самый ужасный туалет в раю. И все равно он оставил это небо. Он пожертвовал это комфорт. Он пожертвовал поклонение и прославление ангелов. Он пожертвовал света, славы, который покрывает небо с утра до вечера, потому что там нету тьмы, даже там нету тени тьмы, там нету ничего темного, там все свет, все время. Он не только небо оставил, пришел в эту уже ужасную землю, он еще сделался подобным человеком. Кроме того, еще люди, которые он должен был вообще использовать просто как тряпки. Люди теперь его еще и судят, его еще и осуждают, его еще бьют. Царя царей, создателя неба и земли, то слово, которое было в самом начале, тот, который держит весь небо и землю, его бьют, на него плевали. Почему он терпел это все? Чтобы меня спасти. Чтобы тебя спасти. Что ты делаешь для Христа сегодня? Вот почему я ободряю этим нашим политиков. Что вам надо терпеть все до конца. Что такое то, что вы терпите? Сравнение со Христом. Вы должны ради Него. Но если только ради себя. Чтобы получить честь, славу, какие-то самопочеты. Все равно вы проиграете в конце концов. Единственное, ради которой можно жить, это то, ради которой жизнь дается. Он автор жизни. Когда мы живем для Него, мы распространяем Его царство здесь на земле. Мы трудимся, чтобы больше людей познали об Его свете. Мы выходим из себя, мы тратимся, мы бегаем, мы растрачиваем свои силы, чтобы все знали, что они не должны умереть, что они могут жить вечно на небе. Что ты делаешь для Него?
после всего, что Он сделал для тебя. Его любовь к тебе. Его любовь к тебе распылала Его. Его любовь к тебе понесла Его на крест. Его любовь к вам раздела Его до ногостей. Бакс. Что я слышу за шум? Это гвоздь в Его руках. Зачем Ему надо это принести? Чтобы меня спасти. Что за шум я слышу? Это гвоздь в Его ногах. Зачем Ему надо было это нести? Чтобы я не попал в то место мучения. Чтобы меня спасти. Иисус возлюбил нас, дорогие. Любовью неописуемой. Иисус возлюбил нас, дорогие. Любовью нечеловеческой. Вот почему Он сказал, только одна заповедь я оставляю вам. Любите так же, как я возлюбил вас. Любите всех. Любите Бога. Любите меня всем сердцем. Любите Бога всем сердцем. Всей душою. И любите людей. Ничего больше от вас не надо. Трудитесь, чтобы людям было хорошо. Трудитесь, чтобы Царство Божье распространилось. Трудитесь, чтобы распространить Его любовь. Чтобы этот мир мог знать, что есть выход. Чтобы мы могли принести избавление народам. Кто-то говорит, а мне стыдно разносить газеты. Я говорю, слушай, кто-то мне это сказал, дайте мне фамилии таких людей, чтобы я их глаза не видел больше. Если после того, что Христос сделал для тебя, газеты разносить, потому что говорит, тебе стыдно. А ему что? Казнить тебя надо. Вместо него распинить вот как он, чтобы ты понял, что значит он сделал для тебя. Чтобы ты понял, как стыдно бывает. Я не могу понять, для меня ничего не может быть много для Христа. Вообще ничего, не то, что немного, вообще ничего не стоит. Я спрашиваю у Бога, что еще я могу делать? Что еще я могу делать для тебя, Господь? И я думал, что я делаю самое лучшее, что я могу. Тем больше я делаю, тем больше Он меня благословляет. Я думал, зачем? Я не заслуживаю это. Я не хочу, чтобы я думал, что я оставил свой диплом, что я сейчас буду служить Богу, вот герой пришел. Буду сейчас служить Богу, я оставляю диплом, бросаю диплом и буду сейчас Богу прославлять. И я думал, что я буду сейчас служить, буду стараться. Оказывается, тем больше я отдаю Ему свои силы, свое время, свое, что-то посвящение, тем больше Он мне еще больше возвращает. Я думал, я буду сейчас нищий, что я оставил диплом. Наоборот, Он сделал меня богатым. Те, которые не оставили диплом, полюбили диплом, сейчас они у меня просят поесть. Потому что даже то время, когда мы служим Ему, Он просит нас отдать все и служить Ему, Он еще 1000 раз нам возвращает это. Он еще сотни раз нам это дает. Он еще больше нас любит. Тем больше мы делаем для Него, тем больше Он нас любит. Мы не можем перегнать Бога в любви. Мы не можем что-то слишком много делать для Бога. Мы не можем слишком жертвовать для Бога. Тем больше мы даем Ему, тем больше мы что-то делаем для Него. Он всегда нам возвращает 1,000,000 раз больше. Алло, как не любить такого Христа? Как Его не любить? Как Его не любить? Как не жертвовать? Как не отдать силы? Как не отдать энергии? Как не отдать все, чтобы Его имя прославилось, и чтобы всякое колено преклонилось, и чтобы каждое уста исповедовалось, что Он Иисус Христос, Господь неба и земли, и чтобы наша страна Украина покорилась перед Его вечным именем, чтобы всем стало хорошо, как нам. Обидно, тем более мы с вами испытали на себе, что Он может делать. Мы испытывали Его спасение. Мы испытывали Его милость. Мы испытывали Его милость, Его прощение. Мы испытывали Его исцелительную силу. Как не любить Его? Любовь Христа принуждает нас. Подумай о Его любви к тебе. Его любовь ко мне принуждает меня. Вот почему, пускай все слушают, я, Сандей, буду кричать, пока вся Украина не услышит. Буду выходить на площади, по телевизору везде, что буду знать, что алло, есть выход
для Украины. Иисус умер за вас, Он поможет вас, Он вытащит вас, Он даст вам место существования сухое, Он даст вам жизнь, место слез, Он вам даст радость, место болезни, Он даст вам здоровье, место уныния, Он даст вам славную одежду. Что это? Иисус уже все сделал, только люди не знали об этом. Мы здесь живем на Украине, в Киеве, мы знаем, что Бог может делать. Это преступно нам не рассказать другим. Его любовь принуждает меня. Я хочу быть как Он. Я хочу быть как Иисус. Я хочу быть как Павел. Я хочу вернуть все Ему. Это не значит, иди в монастырь, сиди там, закройся и стань монахом. Ну, ерунда, не об этом мы говорим. Мы говорим о том, что все твои таланты ищи и искай, чтобы они все прославили Бога и чтобы они помогли людям. Вы поняли меня? И чтобы использовать все свои силы и ресурсы на то, чтобы всем стало так хорошо, как нам. Аминь.